отношения командного состава, к составу Скотска. Все построено на обещаниях, на понуканиях, на подгоняниях. Поэтому разочаровавшись в идеологии ДНР, самовольно оставил Командование это все высшее командование. В части это все кадровые офицеры Российской Федерации, которые находятся на нашей территории в командировках. Особенно они не рахуются. Такое... Они не, счит... вам они вам не считают, они нас, можно сказать, за людей. Общаются между собой, все построено на пагубных этих приказах, и на провокациях, на обещаниях. Ну, я в социальных сетях нашел программу службы СБУ по вернению до дома. Поначалу как бы побаивался, а потом узнал, что я реально работаю. Поэтому я, ну, поверил, что я своим Я вернулся и добровольно признался во всем. У меня было ни морального, а ни физического дубизма со стороны сотрудников Вас издевало? Да, я, честно говоря, был поначалу удивлен. Сейчас я уже в это все верю. И я хочу призвать остальных, всех тех, которые еще не осознали это, бросать оружие и вернуться по домам в мирной жизни. Потому что это война не наша. Она построена на пропаганде Российской Федерации, которая реально вот нашу землю принесла только кровь и разрушение.